Святителю Николаю, архиепископу Мирликийских чудотворцу, помолимся. Теплый наш заступниче, и везде в скорбях скорый помощниче, помози мне грешному и унылому в настоящем житии, умоли Господа Бога даровать мне оставление всех моих грехов, елико согреших от юности моя, во всем житии моем, делом, словом, помышлением и всеми моими чувствами, и во исходе души моя, помози мне окаянному, умоли Господа Бога, всея твари Содетеля, избавите меня воздушных мытарств и вечного мучения, да всегда прославляю Отца и Сына и Святого Духа, и Твое милость.